Как вы попали в филармонию? Вот выходим на, на ваш, так на сказать, сегодняшний. На да? профессиональный, да. Как да, я так... попала? Но я уже говорила, Виктор Михайлович, что до филармонии у меня уже была насыщенная концертная деятельность, и понимаете, зрители подходили и спрашивали: Светлана, где вас можно услышать? Как вас можно найти? В Донецкой филармонии либо в Донецком драматическом театре? И вы знаете, после этого я уже начала задумываться. Да, действительно, наверное, пора уже выходить на профессиональную вокальную сцену. И э, прослушал меня художественный совет Донецкой филармонии, пригласили работать. Еще Олег Наумович, как сейчас помню, художественный руководитель, Бахтиозин, э, спрашивает у меня, «Светлана, а где же вы раньше были?» Где вы раньше пели? Почему вы к нам не приходили? Мне было очень приятно. В филармонии рождались новые замыслы, новые программы, проекты. И, конечно, все это невозможно было бы без поддержки нашего генерального директора Донецкой областной филармонии, заслуженного работника культуры Украины Валерия Даниловича Гуля и художественного руководителя филармонии, заслуженного артиста Украины Олега Наумча Бахтиозина. филармонии уже... Начиналось, начиналось сотрудничество с профессиональными коллективами. Ансамбль солистов «Мелодия», камерный оркестр «Виола». Я очень признательна концертмейстерам Донецкой филармонии, заслуженной артистке Украины Светлане Ольховиченко и лауреату международных конкурсов Елене Трофименко. И будучи солисткой филармонии, вот немножечко скажу, я часто вспоминаю интересные поездки, концерты в рамках культурного mm. уровня с западноукраинскими областями много, много было концертов. Но я помню, вот основной главный концерт состоялся в Ивано-Франковской филармонии. Какой устроили прием и зрители, и администрация. Это просто было незабываемо. Я представляла Донбасс, я исполняла песни «Моя Донеччина», и «Спят курганы темные», и попури эстрадных украинских песен. Вот особенно на попури украинских песен зал встал. И от начала до конца они аплодировали и не отпускали еще очень долго меня со сцены. Это было просто незабываемо.

Что я его всплыла з Интересные концерты в Москве по приглашению землячества донбассовцев, в городе Киеве, в Палате Украина, в большой э, концертной программе отчетной Донецкой области, отчет Донецкой области, где мне вручили звание заслуженной артистки Украины. Отчет Донецкой, обла... Донецкой области, это значит целый состав едет, Целый да? состав, да, да, да. И все артисты это? И все артисты, и танцевальные коллективы, а, и оркестры, танцевальные, да. Оркестры, да, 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 и самодеятельные коллективы, да, да, да. Mm -hmm. Все очень много. Mm -hmm. А как вручали? Расскажите, это, наверное, торжество было. Это было в вашей торжество жизни. на сцене Палаца Украины вручали торжественно. Под бурные аплодисменты зрителей вручал Виктор Ющенко, тогда президентом mm -hmm. был, в 2009 году. Вот скажите, вы ощущаете, что ваша профессия... Врачующие. Вот многие говорят артисты, я выхожу на сцену, чтобы у меня не болело до этого. Вы знаете, да. Все проходит. Это правда, потому что выходишь на сцену, забываешь о всех своих болезнях. В таком случае вы не, не жалеете, что пошли по этому пути? Нет, Виктор Михайлович, я не жалею, что пошла по этому пути. Вот ваш любимый репертуар все-таки какой? ну, самые разнообразные, я хочу сказать. Я очень люблю романсы, я очень люблю танго и песни различного жанра, и народные, и советских времен, и советскую эстраду, и современную эстраду. Но вы включаете и... охотно еще и мировые хиты. И не боитесь этого? Нет, не боюсь, потому что я чувствую, что это тоже мое. Вот совсем недавно на днях состоялся в концертном зале Донецкой областной филармонии состоялся мой сольный концерт в двух отделениях с новой программой о любви прекрасной, трепетной и страстной. Кто придумал название? Ну, вместе мы все придумали. В этом концерте принимали участие лауреат премии имени Сергея Прокофьева Камер, оркестр виола, художественный руководитель, заслуженный артист Украины Олег Бахтиозин и солист Донецкой филармонии лауреат международных конкурсов Александр Порецкий. Что да вы так любите эти звания, вы бы по семь раз уже нам сказали, что он любим, лауреат или что. Любим мы эти звания, Виктор Михайлович. Но если бы вы только вчера получили. В этой программе в этой программе прозвучали песни на языках оригинала. Да. На испанском, итальянском, немецком, французском. Такие песни, как Кумпарсита, «Черные глаза», «Бесам и мучо», «Эсперанса», «Кукарача». Песни из репертуара Долиды, «Мильвы», «Эдит Пиаф», «Мирей Матье». Исключительно песни звучали о любви. Ведь любовь — это самое главное чувство, и ее так не хватает в нашей жизни. С любовью все возрождается. Любовь носит в нашу жизнь особый смысл. И на каких бы языках мы не пели песни о любви... Они всегда будут понятны любому слушателю. О, теперь я буду знать. Да. Спасибо, спасибо. Да, да. Che io sono la reina e mentre la reina, la no muera e la reina se che la con la roba e carmarco, le chane secarco e chase congo chico, bananico. А какие планы у вас на будущее? Работать дальше и прежде всего возить этот концерт по городам Донецкой области, с Божьей помощью по Украине, может быть и дальше. И, конечно же, петь для наших зрителей, чтобы их всегда согревала песня и моя любовь. <говорит> Так может что-нибудь скажете им? Они вам столько цветов на последнем концерте принесли. Дорогие друзья, дорогие зрители, спасибо вам огромное. Я хочу от всей души пожелать вам самого крепкого здоровья. Дарите свои чувства, любовь своим близким. Приходите на наши концерты, пойте вместе с нами, а мы с удовольствием будем дарить вам свое творчество, свое искусство. Ну, спасибо и вам, что посетили нас. Удачи вам во всем. С нами была солистка Донецкой и областной филармонии, заслуженная артистка Украины Светлана Ламко. До свидания, до будущих встреч. До свидания.